Отец! Отец! Плыви, Туси! Быстрее! Быстрее, Туси! Хватайся за руку! В те времена, когда миром правил закон магии дикой природы, родилась дивная легенда про воина, который понимал язык зверей, боролся с колдунами и темными силами. Его звали Дар, последний из племени, а еще его величали Повелитель зверей. В ролях Дэниел Гадар, Джексон Рейн, Моника Шнар. По мотивам книги Андре Нортона «Повелитель зверей». Повелитель зверей. Слезы моря. Матафа, ты нашел самый большой камень. Нет, это Туси, композитор Грэм Колман. Если бы не царица моря, я бы не выжил. Царица? Она спасла меня от морского тигра. Наши предки нас защищают. Оператор Марк Вархэм. Я проверю сети, отец. Но Туа, прекрати забивать ему голову. Это же сказка. В море живут рыбы, а не предки. Когда-то ты верил в наши легенды, Матафа. В детстве. Дельфин отогнал акулу. Вот и все. Туси повезло. Да. Когда мы продадим его, еды хватит на весь сезон дождей. Нам тоже повезло. Этого хватит для завтрашнего праздника в честь проверки мужественности Туси. Он готов. Мы сегодня поедим. Что это? Смотри, Туси, наш друг. Дар! Авторы сценария Чет Хейс и Кэрри Хейс. Лодка с платьем? Режиссер Майкл Паттинсон. Да, так не нужно грести. Что ты делаешь? Она скоро отложит яйца. Она не готова к смерти. Дар прав, Туси. Она произведет на свет других черепах. Ее племя умножится, как и наше. Матафа, Туси. Это Тао. Человек, сумевший стать другом ветра. И моим другом. Кота, Пота. Где Рут? Охотится. По крайней мере, он так сказал. Ты повелитель зверей, который приручил диких животных. Это они меня приручили. Когда ты ныряешь? Ты помнишь? Конечно. Я рассчитал по звездам.
Здесь мы не будем голодать. Они хорошо питаются и хорошо живут. Так и надо жить. Мать Киры родилась тут. Она была подругой Лейлани, матери Туси. Когда она умерла, я приходил сюда. Племя Сулас многое узнало о дельфинах благодаря танцам Киры. В самом начале была лишь морская пучина, которая нас породила. Потом появился огонь, который разогрел землю, чтобы суша могла выйти из воды. Затем огонь и вода поженились. От них произошли рыбы, деревья, плетущиеся растения и все живое. Мужчины должны сбрасывать кожу, как моллюски, чтобы нырнуть в пучину жизни и плавать с дельфинами, нашими предками и покровителями, и защищать младших, чтобы они тоже жили вечно, как наши покровители. Интересная инициация. Я должен был пересказать старшим множество легенд моего народа. Это заняло много дней, и старейшины заснули. Это только начало. Извините. Китовый жир. Нет лучшей одежды, чтобы сохранить тепло в холодной воде. Я знаю племя, которое использует его, когда дуют холодные ветры. Туси должен нырнуть глубже, чем всегда. В пучину. Он должен вытащить розовый коралл, который растет возле дома Мантиги. Мантига? Очень большой угорь. Он кусается? Нет. Он глотает целиком. Ты боялся, когда нырял? У меня было другое испытание. Уже пора. Дикие звери разорвали его на части. Потом лесной демон его собрал. Отец говорит, что мужество приходит, когда признаешь свои слабости. Он прав. У всех есть слабости. Посмотри на Тао. Маленький, худой, совсем без мускулов, очень неловкий, но он мужчина, потому что он берет на себя ответственность, делает то, что его племя делает, уважает животных, землю, воду и другие племена. Это показатель мужества. Не вреди, защищай других. Я хочу быть мужчиной, как Тао. Пожелай мне успеха. Тебе не нужны пожелания. Ты веришь, что все это делает человека мужчиной? Существует 3 вида мужчин. Всего 3? Тот, кто делает, тот, кто пытается, и тот, кому неведом успех, потому что он боится поражения. Туси первый. Ты тоже. Надеюсь, акула не вернется, пока он под водой. Если вернется, царица ее отпугнет. Старый миф острова. Некоторые сумасшедшие вроде Нуто еще верят в него. Может быть, он прав. Дельфины очень умны. У них есть свой язык. Я слышал о том, что они спасали людей. Мать Туси гордилась бы своим сыном. Я думал, ты его мать. Лишь в сердце моем.
Но он сын моей сестры. Когда я смотрю в его глаза, вспоминаю ее. Мори забрала ее, когда он был маленьким. Мы с Матафой вырастили его как своего сына. Он знает? После церемонии узнает. Он станет мужчиной. И секретов больше не будет. Его уже долго нет. У него легкие ныряльщика. Это испытание. Кража куска коралла из-под носа огромного угря. Разве это доказательство мужества? Похоже на тиранийские штучки. Если бы там был Мантига, это была бы тиранийская штучка. То есть нет никакого мантиги? А где тогда угорь-людоед? Если Туси об этом узнает, не будет чувствовать себя таким храбрым. Так он научится верить в себя. Это главный показатель мужественности. Туси! Я знаю растение, которое защитит его от жара. Это последний этап инициации. Он должен справиться. Мальчик становится мужчиной, когда женщина уверует в мягкость его силы, а мужчина испробует зубы. Еще один. От Рута. Это большой и сильный тигр. Он передал тебе зуб, чтобы ты был сильным. Главная обязанность мужчины – накормить свое племя. Я добыл для вас еду. Это тот же дельфин? Всегда один и тот же. Это очень странно. Когда я его трогаю, мне не хочется выходить из моря. Иногда я хочу жить под водой. Добрый день, новый мужчина. Этому старику перед долгой греблей нужен отдых. Завтра я отправляюсь продавать морские камушки. Праздник удался. Ты хорошо пересказал нашу историю. Говорят, он сумасшедший, потому что рассказывает историю о дельфине. Но мне он нравится. Дар? Туси, мы должны поговорить. Ты должен узнать кое-что о своем прошлом и о своей настоящей матери. Прошу прощения. Здесь красиво. Да. Мне нравится ваша еда. Свежая рыба, арбузы, тара. Просто замечательно. Я рада, что тебе понравилось. Хотелось бы мне поселиться когда-нибудь в таком месте. Солнце, кокосы, теплый ветер в лицо.
Быть может, твоя мечта сбудется? Туси! Итак, Туси, теперь ты понял, что значит быть мужчиной? Не всегда все идет хорошо. Джилан, пожалуйста. Мы знакомы всю жизнь. Да, ты прав. Джилан, умоляю. Дар! Дар! Туси с тобой? Вчера он не вернулся домой. Нет. Он еще мальчик. Я знала, что ему нельзя рассказывать. Он думает, что его предали. Он уже мужчина и должен был узнать правду. Лодка Нутуа на месте. Он хотел уплыть с рассветом, чтобы продать камни. Может, они вместе? Туси шел здесь. Может, они с Нутуа гуляют и разговаривают? Его ожерелье. Драка? Маленькие ноги, как у Туси. 2 пары следов. Шаги длинные. Туси от кого-то убегал. Его там нет. И Нутуа нет. Сюда. Где я? Кто меня ударил? Ты ранен? Отведи Нутуа в селение. Дар, забери Нутуа в село. Положи это ему на затылок. Это одежда Туси. Клык Рута? Дар, ты же не думаешь...
Ты сказал, он расстроился. Он не прыгал. Схватился за это. Тот, кто прыгает, не пытается остановить падение. Дар, это разрезали. Прощай, друг мой. Ты был сильным мужчиной. Защити дух мертвых. Сочувствую тебе, Матафа. По нему все будут скучать. Теперь он живет в море. Там ему хорошо. Мой сын умер. Сейчас не время для твоих рассказов, старик. Они не вернут его. Это лишь сказки. Я видел дельфина. Чего он хотел? Он показал мне пещеру. Зачем? Не знаю, воздух закончился. У меня нет легких ныряльщика, как у Туси. Тау, если бы я мог дышать под водой. Ты можешь? Тау, я не рыба. Нет, но у тебя есть очень изобретательный друг. Под водой дышать нельзя, потому что там нет воздуха. Его нужно взять с собой. Можно дышать через это, не очень вкусно, но это воздух. Трубка должна быть длинная, как пляж. Я еще не закончил. Иногда изобретательность и воображение требуют третьего компонента. Нужна вторая часть устройства.
Козлиный желудок. Отлично. Простите, можно я возьму это? Я просто кое-что готовлю. Вот. Я гений. Что это? Козлиный желудок. Если его надуть, он растянется, как парус на лодке. Попробуй. Дуй. Подумай, какие это открывает возможности. Ныряльщики смогут оставаться под водой дольше, смогут нарисовать карту дна, смогут даже жить там. Если это сработает. Закрой отверстие пальцем. Так воздух не выйдет. И оставь немного на обратную дорогу. Тогда он будет нужен тебе больше всего. Нет. Туси? Туси, это дар. Он не может ответить. Кто ты? Друг, Где я? Где дельфин? он живет в море. Он мертв? Разве дух может умереть? Что случилось? Почему он здесь? Прикоснись к нему, и ты узнаешь. Нет, не убирай руку. Вот почему дельфин привел меня сюда. Обещаю, я найду виновного. Акул нет. Акул нет. Вперед. Давай, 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 давай. Акул нет. Давай. Давай, Тао, вперед. Вперед. Дар. Дар. Чудесно. Да. Да. Привет, Сану. Колдунья. Много воды утекло? Да. Вы встретились. Я пришла по другой причине. Хочу попросить об услуге. Что угодно, я обязана тебе новой жизнью в море. Люди в твоем селении рассказывают детям легенду о дельфине, но большинство из них в это не верит. Люди верят в то, что видят. Хочу, чтобы они поверили. Пусть и повелитель зверей поверит. У Дара есть способности. Он говорит с животными. Если он научится мне доверять, поверит мне, как ты, тогда мы сможем подружиться. Ты понимаешь? Дух твоего сына велик. Защищай его. Защищай как следует.
Я уже собирался тебя спасать. Думал, на тебя напала огромная акула. Или разговор о Мантиге правда. Ты сказал, что нет, но может быть да. Все в порядке. Ну что? Что? Что-то случилось? Я нашел Туси. Ты должен рассказать Матафи и Лейлане. Если Туси жив, они должны знать, они горюют. Не хочу говорить, пока не узнаю правду. Ты же видел его в пещере? Да. Ясно. Лейлани, ты говорила, что у тебя была сестра. Она утонула? Да, теперь оба мертвы. Мать и сын. Как она выглядела? Она была красива, как Туси. Как ее звали? Сану. Почему ты задаешь вопросы сейчас? Ты не видишь, каково ей? Туси погиб. Зачем напоминать ей о сестре? Прости. Прости. Дух великого воина не может умереть. Его здесь нет. Куда он ушел? В другое место. Туси, а ты сестра Лейлани? Сану? Я хочу знать, что он счастлив. Он счастлив. Он говорил, что видел свет в пещере. Ты звала его? Я видела, как он рос в море, как стал мужчиной. Но я хотела услышать его голос. Хотела, чтобы он услышал мой. Это ошибка? Правда не бывает ошибкой. В селении есть человек, который живет не по закону. Кто это? Уважаемый человек. Человек, на глазах у которого Туси вырос. Ты не скажешь мне, кто это? Он должен показать всем, каков он. Ты не можешь этого сделать. Я знаю, как. Знаешь, Туси всегда что-то искал в море. Теперь я знаю, почему. Ты уверен, что это разоблачит убийцу? Напугай всех, и слабое животное убежит. Ты сможешь это сделать? Я сделаю что угодно, чтобы найти убийцу нашего сына. Что нового, Матафа? Хорошие новости. Очень. Мы с Даром вчера плавали, встретили рыбаков из соседней деревни, и они сказали нам, что нашли Туси. Он жив. Они его привезут. Он будет здесь до заката. Это чудесно. Мы должны устроить настоящий праздник. Что теперь? Подождем. Ты очень умен, повелитель зверей. Пойми меня правильно, это комплимент.
Колдунья, что ты тут делаешь? Ты мне не доверяешь. Это ошибка. Почему я должен тебе доверять? Потому что если поверишь, получишь все, чего хочешь. Я тебе не верю. Знаю. Смотри. Миф стал реальностью. Можешь называть это чудом. Что случилось? Это Джилан. Это он. Джилан, почему ты убил Туси? О чем это ты? Ты же сказал, что он жив. Чтобы виновный сбежал. Повелитель зверей верит в предков. Каким животным ты станешь после смерти? Уж точно не таким, как ты. Этот зуб Рут подарил Туси в день инициации. Туси отдал бы его тебе. Спасибо. Приложи это к уху, и ты услышишь наши песни. Дар, можешь? К нам кто-то пришел. Говорят, что жизнь не заканчивается, просто меняет форму. Но это... Сану? Туси? Прости, что убежал. Нет, я должен был знать правду. И я знаю, я счастлив. У меня две матери. Одна в море, другая на суше. Мне повезло. Это была ты. Все это время. Ты хорошо растила Туси, спасибо. Я буду отгонять морских тигров всегда, когда ты будешь нырять. Теперь я защитник. Нам пора. Но помни, мы всегда рядом. Прощай, Дар. Прощай, Туси.
Если бы я не видел своими глазами, никогда бы не поверил. Миф реален. В него верил лишь самый сумасшедший человек в селении. Многому можно научиться у тех, кого все считают сумасшедшим. Да. У тебя тоже стоит поучиться. Я стараюсь.